Хочу вам сегодня показать, как делать вот такой необычный набор. Как вязать его поворотными рядами и по кругу. У меня на спицах 23 петли набрано. Первую кромочную снимаем, не провязывая. Далее провязываем лицевую за заднюю стенку. Из-под наборного ряда вытягиваем еще одну петлю на правую спицу. Далее снова лицевая за заднюю стенку. И снова из-под наборного ряда вытягиваем еще одну петлю. Снова лицевая за заднюю стенку. Вытягиваем из-под наборного ряда петлю. И так действуем до конца ряда. В конце ряда у нас должна остаться одна лицевая. У нас сейчас осталась одна лицевая, одна петля и одна кромочная. Мы вытягиваем из-под наборного ряда петлю на правую спицу. С левой спицы провязываем лицевую за заднюю стенку и также провязываем кромочную. Поворачиваем работу. Снимаем кромочную, не провязывая. Далее у нас одна лицевая, провязываем ее снова за заднюю стенку. Ту, которую мы вытягивали из-под наборного ряда, мы снимаем нить перед работой, не провязывая. Ту, которую мы провязывали, мы провязываем снова лицевую за заднюю стенку. Ту, которую вытягивали, снимаем нить перед работой. Провязанную провязываем, лицевую за заднюю стенку. Вытянутую снимаем, не провязывая, нить перед работой. Снова лицевая, снимаем нить перед работой. Так мы действуем до конца ряда. Снимаем нить перед работой, ту, которую мы вытягивали из-под наборного ряда. Последнюю провязываем лицевой за заднюю стенку. Кромочную тоже провязываем лицевой за заднюю стенку. Повернули работу. Сейчас мы снова в лицевом ряду. Снимаем кромочную. И сейчас провязываем одну провязанную и снятую петлю вместе за заднюю стенку лицевой. Снова провязанную и снятую вместе за заднюю стенку лицевой провязываем. И так действуем до конца ряда. Провязываем последнюю пару. У нас остается одна непарная. Ее мы тоже провязываем в лицевой за заднюю стенку. И последнюю тоже лицевой. Повернули на изнаночную сторону работу. Для того, чтобы сейчас нам отделить набор от основного полотна, мы провяжем одну изнаночную. Здесь, на этой стороне, это будет изнаночная, значит, на изнаночной стороне это будет ряд лицевых. Если вы считаете, что у вас нет необходимости в этом ряду изнаночных петель на лицевой стороне, вы их не вяжете. В принципе, набор уже закончен. Сейчас я провязываю, как привыкла обычно, лицевые, ряд лицевых. Вот таким образом сейчас выглядит набор. Далее вы действуете согласно вашего рисунка основного. Нужно будет вязать, измерить образцы, поскольку, естественно, количество петель, набранное здесь, может быть не соответствовать тому количеству основного полотна, которое вам необходимо. Их нужно будет либо добрать, либо убавить. Я провяжу несколько рядов основного полотна, которые предполагаю, и покажу вам, что получилось. В таком случае как бы и набор сам себя раскроет, будет лучше видно. И посмотрите внимательно, на слишком маленьком размере спиц набор может себя не показать, поэтому вам придется все-таки вязать несколько образцов, чтобы выяснить, какой для вашей пряжи номер спиц необходим. При этом наборе поворотными рядами
если набираем для поворотных рядов, в таком случае у нас всегда количество петель будет нечетным. Мне нужно четное, поэтому я предпоследнюю и последнюю петлю провязываю лицевой вместе. Кромочная. Кромочную вы уже вяжете изнаночной, если привыкли. Вот таким образом выглядит набор. Очень интересный. Сейчас я покажу, как его вязать по кругу. Сейчас у меня набрано 149 петель, 148, которые мне нужны по раппорту, и одна для замыкания вязания в круг. Вязать мы будем по узелковой стороне сейчас набор, далее продолжать. Замыкаем вязание, для этого вытаскиваем, значит, вытягиваем леску в двух местах. Следим, чтобы ничего не перекрутилось. Снимаем с правой спицы одну петлю на левую. Протягиваем через нее предыдущую петлю. Снимаем на правую спицу. Подтягиваем. Теперь первая за заднюю стенку лицевой. Далее из-под наборного ряда вытягиваем еще одну петлю на правую спицу. Снова за заднюю стенку лицевая. Снова вытягиваем из-под наборного ряда. Лицевая с левой спицы. Осталось 2 петли. За заднюю стенку лицевой. Вытягиваем из-под наборного ряда. Снова за заднюю стенку лицевая. Мы подошли к началу ряда. Прежде чем повесить маркер, смотрим, здесь провязанная петля, последняя петля тоже провязана, значит, нам нужно вытянуть из-под наборного ряда еще одну петлю. Между каждой должна быть вот такая вытянутая петля. Теперь обозначаем начало ряда маркером. Перед нами сейчас одна провязанная и одна вытянутая из-под наборного ряда. Мы должны провязать ту, которую уже провязывали, за переднюю стенку изнаночной, классической изнаночной. Делаем мы это для того, чтобы развернуть петлю. Вот именно таким образом мы ее в таком вот виде должны получить. Дальше снимаем ту, которую вытянули из-под наборного ряда, не провязывая нить за работой. Следующую, которую мы провязываем изнаночной, классической. Снимаем нить за работой. Снова провязываем за переднюю стенку изнаночной, классической. Снимаем нить за работой. Следующую провязанную провязываем классической изнаночной, снимаем нить за работой. Те, которые провязаны, мы провязываем за переднюю стенку изнаночной, классической изнаночной. Те, которые мы вытягивали из-под наборного ряда, мы снимаем нить за работой. Так, последние петли провязываю изнаночной, классической за переднюю стенку, снятую, снимаю нить за работой. Перекинули маркер. В этом ряду мы должны 2, те, которые мы провязывали и снятые, попарно провязать за заднюю стенку лицевой провязанную и снятую мы за заднюю стенку провязываем лицевой петлей. Так мы действуем до конца ряда. Вот такой наборный ряд у нас образовался.
Так вот он выглядит. Сейчас я провяжу один ряд изнаночных петель. Во-первых, чтобы отделить набор от основного полотна. Во-вторых, чтобы избежать скручивания. Я вяжу классикой. Ряд изнаночных петель. Вы вяжете, как вы привыкли. Изнаночными петлями один ряд я провязала. Вот так вот выглядит набор. Сейчас начинаю основной рисунок, перехожу на спицы на один размер меньше, поскольку именно этот набор себя раскрывал на спицах 3,5, а основное полотно раскрывает себя на спицах 2,5. Кому понравилось это видео, ставьте, пожалуйста, лайки, не забывайте, делитесь со своими друзьями в соцсетях, пожалуйста. Всего доброго, вяжем вместе с Мариной.